Честно, я то он не так доставил, как я сдал. Ну блин, так-то да, хер знает. Он выглядит страшно, прям вообще, прям страшно. Долго не в него не нельзя не смотреть. Ну не то, что прям вообще страшно, но блин, хер знает. Там как-то мутно Короче, все, я не знаю. Получил, в плане графона, а, нет. так ты, а ты не заметил, когда Ванч играл, вот некую мутность тоже такую при движениях? ну, вообще камеры. По-моему, ее можно отключить. В смысле? Ну, это мутная резкость, а но ее вырубать Не мутная? Ну, блин, это какой-то как фильтр, то ли что, я не знаю. Меня прям раздражала эта штука. Агент, необходимо в а на рай, видео этого камера не, не камера видно. Я думал, ну, у меня с починить. монитором что-то, но нет. Я даже это на форуме на то не нашел такую и и и же и проблему. Ну, Не. Yeah. Нам повезло. <laughs> get lucky. Это у нас get lucky. We come to find. Yeah. Mm -hmm. я, я не знаю даже слов. <laughs> не знаю мотив. Он даже не стреляет, смотри. Он это же это вообще ребенок какой-то. Он даже стрелять не умеет. Подросток из района. <решит> он, он... <решит> я прямо его избиваю. Мы убили вообще просто подростка, который защищал свой он... дом. Знаешь, что я хочу проверить? Это куда ты стрелял. Во что-то стрелял в него. Да. Это выглядело страшно. Ну я проверил, вдруг он встанет. Надо, короче, ролик записать, настоящий сюжет за Division. Прям. Чтоб потом тебе комментарии заставить, ну блин, я доказательную базу, надо прям все тексты прочитать в игре, все телефоны прослушать. И, в общем, реально... И, и прям реально. Ну да, только тут лор. Лор это Division. Настоящий сюжет. И все-таки задумываются, блин, а в натуре же все так складывается. Ну знаешь, как всякие теории, заговоры. Ну блин. Но я-то все докажу и все таки блин, реально можно носить. Ну это как Джеджи билл Star Wars, прииграет... главный злодей все -таки. Но они хотели его сделать злодеем, на... но потом перепутали, он передумал. Но это официальная говорю, что... инфа. Ну то есть актер, который это делал, он признался, что реально такая хрень была. Что и... они хотели, но потом отказались. И вот этому